Дорогая, я вышел сегодня из дому поздно вечером подышать свежим воздухом, веющим с океана. Закат догорал в партере китайским веером, и туча клубилась, как крышка концертного фортепиано. Четверть века назад ты питала пристрастие к люля и финикам, рисовала тушью в блокноте, немножко пела, развлекалась со мной, а потом вдруг сошлась с инженером-химиком и, судя по письмам, чудовищно поглупела. Теперь тебя верят в церквях, в провинции метрополии, на панихидах по общим друзьям, идущим теперь сплошной чередой, и я рад, что в мире нет расстояния более немыслимого, чем между тобой и мной. Не пойми меня дурно, с твоим голосом, телом, именем ничто уж больше не связано, никто их не уничтожил. Но чтобы забыть одну жизнь, человеку нужна как минимум другая жизнь, и я эту долю прожил. Повезло и тебе. Где еще, кроме разве что фотографии, ты прибудешь всегда без морщин, молода, весела, глумлива? Ибо время, столкнувшись с памятью, узнает о своем бесправии. Я курю в темноте и вдыхаю гнилье отлива.